Какой твой любимый мем? А Марк был хорош. Я, короче, срезал и бах-бах-бах в кусты улетел. Хана Марку вообще, а Марк был хорош. Никита, какой твой любимый мем? Забор Тамары Геннадьевны. Тамара Геннадьевна. Тамара Геннадьевна. Вот, смотрите. Я Николай Николаевич, меня зовут. Вот. Я схуярил нахуй Я- забор Стой, Тамаре стой. Геннадьевне. Что это ебать? Миш, какой твой любимый мем? Надо подумать. Точно. Мама, меня фура убила. Возле линии Настужева! Фура! Убила меня фура! Настужева! Вызывай ГИБДД у линии! Машина меня раздавила! Фура! Игорь, какой твой любимый автомобильный мем? О, это Optimus Prime. Putang ina! Si Optimum Pride! Puking inang yan, Optimum Pride!